Приветствую всех любителей домашней живности. Как-то был такой вопрос по поводу того, что бройлер бывает простывает. Конечно, несмотря на что середина лета, и у меня они находятся под лампой, такой казус периодически бывает. Вот у меня, например, есть 3 десятка бройлеров. И случилось так, что некоторых из-за холодной ночи, видать, где-то протянуло. Хоть они находятся у меня в закрытом месте, нету сквозняков, но где-то что-то попало. Вот даже можете послушать, как он себя ведет. Прыгает, пшик-пшик, и как будто льются сопли. Что в таких случаях делается для начала? Нужно поставить йодовую свечку. Вот я поставил камушек, в данном случае кирпич. И продаются вот такие йодированные свечи. Вот он, колпачок вскрывается. И там вот такая вот фитилечек. Вот. Мы его поджигаем. И эта ингаляция происходит. Такой дымочек, сейчас я вам покажу. И они этим дышат. Это первая помощь при простуде бройлера. Вот хочу показать, как это происходит. Происходит вот такой дымочек. Это йодированная свечечка дымит. И бройлеры благополучно этим всем дышат. Вот. То есть им нужно сделать вот такую ингаляцию первым делом. Чтобы они этим подышали. Вот. Если это не поможет, вот такая вот процедура, тогда придется пользоваться дальше антибиотиком, пропаивать. Вот мы видим, что свечечка догорела, вернее, дошипела. И осталась вот такая вот масса. Они, конечно, все тут подышали, и самому аж режет в горле. Ну, вот это вот первый такой помощь. Посмотрим, что будет завтра. Итак, пришлось ждать 2 суток. Обошлись, как говорится, малыми силами. После свечки, или можно сказать шашки, такой дымовой йодированной, все бройлеры перестали хрипеть, перестали у них сопли. Можно, конечно, было 2 подряд 2 дня, но я одну поставил вот на 30 голов. Вот, и через 2 дня, на 3-й день, они перестали сопливиться. Вот, все нормально дышат. То есть обойдемся без антибиотиков. И это очень хорошо. Ну а дальше будет видно.